Привет всем! Сегодня я на обзор взял 4 вещи из Китая, которые я купил, и расскажу об их полезности и бесполезности. Начнем с самых бесполезных и закончим самыми полезными. Итак, пока это убираем. И начнем вот с этой маленькой штучки. Эта вещь продается на Алиэкспресс против храпа. Сделана очень качественно, упакована очень хорошо. Итак, вот оно. Такой красивой коробочке, которую тяжело, правда, открыть. Сделана из силикона, очень мягенькая такая, раскрывается, вставляется вот так в нос, и внутри стоят вот маленькие 2 магнитика. Эти 2 магнитика внутри как бы прижимают перегородку носа посередине, и изнутри сжимают ее, и должно помогать от храпа. Рассказывать больше про эту штуку нечего. Это абсолютно бесполезная вещь. Она вообще не работает никак. И другие вещи, подобные ей с Алиэкспресс, это просто обман покупателя. Сделана качественно, сделана красиво, но абсолютно не рабочая вещь. Поэтому, если кто думает себе купить вот такую штуку, не тратьте напрасно денег, это мусор, красивый мусор. Но если вам нужны магнитики или коробочка, но это мусор, не более того. Итак, это идет в мусор, абсолютно бесполезная вещь. Следующая вещь. Стендер для телефона велосипедный. И с этого стендера мне даже показать нечего. Он выглядел на Алиэкспресс красиво, классно, все было хорошо. От дождя. И действительно, вот эта сама, так сказать, сумочка для телефона, она очень хорошая, как бы относительно хорошая. Я попытаюсь показать вещи. Видите, волоски, вот они, от ткани. Вот эти, они попадают вот в этот замочек. Ложишь телефон, закрываешь, да, оно закрывается, но эти волоски попадают в этот замок, и он, не двигается. Он защищает от дождя, но у меня остается вопрос. Здесь нет никакого герметика, абсолютно никакого. И если едешь на велосипеде вот так, и дождь падает сюда, то мне кажется, у меня ни разу не пролился дождь сюда, но мне кажется, что если хороший дождь, оно промокнет. Может быть и нет, но все равно эту штуку не нужно покупать. По одной простой причине. Я ее купил, я ее не успел даже поиспользовать. Видите, вот это крепление, точнее то, что от него осталось. Вот. Само кольцо, которое крепится к велосипеду, вот здесь, к рулю велосипеда, оно настолько тонкий пластик, что когда я пытался его прикрутить к рулю, я только начал подтягивать, чтобы оно не крутилось вокруг руля. Этот держатель, это кольцо просто треснуло напополам, и я его выбросил. Примотал я это все просто изолентой, хотя бы проверить, как оно работает вообще. Это было примотано на изоленту, но, понятно, изолента его не сильно держит, оно тоже крутилось, и остатки, которые здесь были от этого крепления, они доломались. Пластик настолько ужасный, что просто невозможно использовать его на велосипеде, даже при спокойной езде. Я не скачу на велосипеде, я просто еду. И оно просто этот пластик просто разлетается в куски. Поэтому, кто думает купить вот такой стендер для телефона, для доставки продукции на велосипеде, абсолютно бесполезная вещь. Не покупайте, выброшенные деньги на ветер. Кажется красивым, кажется все хорошо, но это
ужасного качества пластики, кроме того, что он плохой, он еще и тонкий. Поэтому не надо его покупать. Следующая вещь. Это идет в мусор. Вот такая подставка для телефона. Очень разрекламированная. Продается не только на Алиэкспресс, всяких китайских платформах, но и в стоковых магазинах. И она на самом деле очень даже неплохая. Слаживается аккуратненько, вот так, плоская становится. Можно положить в карман. Открывается. Но, как сказать, в бочке меда есть ложка дегтя. Но все-таки она хорошая. Это вещь стоящая. Использовать дома хорошо. Качество, хороший пластик, хорошая резина, хорошего качества. Все эти подставки уже год прошел, они не поотлетали у меня за год. Эта штука, которая вытаскивается вот так, это вообще без использования. Вы не можете это вытащить. И я покажу, почему через минуту. Вот здесь эти заглушки пластиковые, они выпадают. Но это не критично. Ни один болт еще не раскрутился. И теперь посмотрим, как его можно использовать с телефоном. Если я хочу поставить телефон, это Samsung A8, S8, вот так, бамс, и вы получаете вот такое падение. То есть, если вы хотите поставить телефон обычный, бамс, вот сейчас не упал, повезло. И еще раз ставим телефон, опс, и вот так, вот такой держатель. Его можно установить, чтобы он стоял, но нужно сделать вот такой финт, вот такой. Выровнять это, поставить вот так. И тогда, вуаля, это стоит. Поэтому эту подставку можно использовать вот только вот таким образом. И больше никаким. Теперь, если я хочу сидеть, смотреть что-то, чтобы у меня были руки свободны, при этом телефон, чтобы заряжался, что мне нужно? Подключить его к зарядке. Подключаем телефон к зарядке, а поставить не можем. Делаем вот так. Опа, и телефон стоит на проводе. Ну или вот так. И он все равно стоит на проводе. И провод уже согнулся. Я думаю, что через какое-то время этот провод в этом месте просто обломается. Или вот так. А если, зачем они сделали эту функцию вытаскивать сюда эту штуку, удлинять? Но удлинил я, и что? Телефон снова стоит на проводе. Ну, вот только вот так можно поставить, если удлинить и поставить на ту сторону, но... Ну, вроде ничего. Нет, вот так. Короче говоря, сделано качественно, но бестолковая продукция абсолютно, потому что оно не держит телефон. Если мы используем эту штуку, кстати, у нас дома 2 таких, и мы используем только вот таким образом она стоит. Когда эти ножки упираются в саму подставку. Иначе никаким другим образом телефон стоять не будет. Короче, эта вещь, мы говорим, не хорошая и не плохая. Для определенного использования это хорошо. Я бы сказал вот так. Итак, следующая вещь. Вот такой набор шурупчиков всяких для ремонта очков. Я его заказал также на Алиэкспресс. Я постараюсь выставить все размеры, которые есть здесь шурупов. Но мы все носим очки, у нас во всех разные очки. И этот набор уже не раз спасал.
выпадали много раз всякие шурупы, очень разной длины, и всегда здесь находился подходящий шуруп, всегда подходящий болт находился, чтобы отремонтировать эти очки и не бежать, сломя голову, к какому-то оптометристу. Поэтому именно вот эта вещь, здесь они есть разной длины. Но что я посоветую? Все эти болты, они настолько, в них маленькая разница, буквально в полмиллиметра в длине. Эти, конечно, заметно, но вот этот ряд, даже эти, они очень похожи по длине между собой, и очень легко их попутать. Поэтому, когда кто-то будет, кому нужен этот набор, будет вытаскивать какой-то болт, чтобы померять, подход ли он к его очков, запоминайте, ложите какую-то бумажечку в ячейку, с которого вы его взяли, чтобы потом не доставать с 3 ближайших ячеек по болту и мерять, с этой ли он ячейки. Коробочка. Здесь также есть шайбы, есть гайки, есть пластиковые всякие прокладки. Короче, есть все, что нужно. Абсолютно все, что нужно, чтобы отремонтировать очки в домашних условиях. Лежит оно все в очень замечательной коробочке. Коробка и сверху крышка держится на липкой ленте и закрывается очень плотненько, хорошо. Закрывается так, что как ни тряси, они не смешиваются. Они все равно будут лежать на месте. Но советую вам, оно приходит заклеено здесь прозрачной липкой лентой, здесь прозрачной липкой лентой. Настолько прозрачной и тонкой, что ее не видно. Вот здесь этой ленты нет, я ее снял. А вот здесь она есть. И вот где она здесь, ее не видно. Настолько тяжело увидеть эту ленту на этой прозрачной коробке, что лучше сюда приклеить изоленту цветную какую-то, чтобы вы видели, с какой стороны есть изолента, а с какой стороны вы можете открывать эту коробку. Эта вещь, у кого есть дома очки, действительно очень стоящая. Внизу в описании видео я попытаюсь оставить, если смогу найти ссылки на магазины, где я покупал эти вещи, кроме подставки на телефон, потому что я ее купил в магазине здесь, не через интернет. Чтобы вы смогли увидеть, где что можно купить, а где покупать не нужно.